Всем привет! В этом отзыве я расскажу про Royal Лагун Хургада. <music> Отель позиционируется как 5 звезд, но видимо что-то пошло не так. Номера расположены вокруг трех бассейнов. Есть один большой корпус и около 22 трехэтажных домиков на 3-5 номеров. Ресторан расположен в главном корпусе. Royal Lagoon – отель второй линии и до пляжа нужно идти 10-15 минут или ехать 5 минут на бесплатном автобусе. Номера включают двухспальную кровать, телевизор, раритетный кондиционер, чайник, пустой мини-бар и бесплатный сейф. В санузле есть треснувший бачок унитаза и нет туалетной бумаги. Сообщив об этом на ресепшн, вы получите бумагу. На следующий день, во время уборки. Уборка представляет собой застилание кровати и протирку пола. Полотенца менять тут тоже не принято. Персонал улыбчивый и дружелюбный. При выборе между милым общением с туристами и выполнением своих обязанностей выбирает общение. Большинство понимают на базовом уровне английский и русский, многие украинский, польский и немецкий гастрономических изысков вы здесь не найдете. Кухня простая и незамысловатая. Из мяса постоянно есть курица, иногда бывает говядина. Есть один вид рыбы. Утром есть омлет. Из фруктов не первой свежести апельсины и финики. Эпизодически бывает гуава. Салфетки, видимо, считаются роскошью, иначе объяснить их отсутствие на столах сложно. Приборы для еды периодически приходится добывать самостоятельно. Персонал не сильно озабочен их раскладыванием бывают очереди за чистыми тарелками. Птицы, чувствующие себя довольно свободно на террасе ресторана, тоже не повышают уровень отеля. Напитки наливают в миниатюрные пластмассовые стаканчики, поэтому если у вас жажда, будьте готовы ходить на бар несколько раз или носить несколько стаканчиков. Бармены с разных баров не любят перемещение стаканов между ними, поэтому если увидят, что вы берете напиток в одном баре и перемещаетесь в зону другого, будут предлагать брать напитки там. Алкоголь местный, за экстра деньги есть несколько популярных брендов. На территории отеля есть три бассейна. Один детский, один с подогревом и бассейн с пятью горками. Туроператоры говорят про 600 метров пляжа, но нет, пляж длиной около 100 метров. Также есть небольшой каменный пирс. Лежаковый полотенец хватает, но в высокий сезон будет маловато. На пляже есть бар, в котором все время что-то заканчивается и нет бармена, потому что он ушел на охоту со стаканчиками на пляж. Royal Лагун расположен в районе Мубарак 6. Рядом с отелем начинается красивый променад длиной около 5 километров. До центра ехать на такси 15 минут и 6 долларов. Трансфер в аэропорт занимает 15 минут. Подробнее о том, что еще посмотреть в Хургаде, смотрите в отдельном видео у меня на канале. В целом Royal Lagoon отель среднего уровня, построенный как 5 звезд, но уже конкретно уставший. Бедная кухня, отсутствие приборов и салфеток, халатное отношение персонала к своим обязанностям. Это признаки четверки, а иногда и тройки. Это не значит, что Royal Lagoon плохой отель, просто он ощутимо ниже уровня, на котором его позиционируют. Моя оценка 4 с минусом. Если это видео было вам полезно, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. До встречи!